Дровяная печь является естественным и недорогим источником тепла в вашем доме. Что может быть уютнее, чем сидеть рядом с потрескивающим огнем, наблюдая за танцующими языками пламени? Правда, растопить дровяную печь не всегда легко. Как только дверца печи закрывается, огонь тухнет, создавая дым, который не только имеет неприятный запах и приводит к закопченности стеклянной дверцы, но также содержит частицы, которыми вредно дышать. Существует множество возможных причин: неправильный поджиг, слишком холодный дымоход, дефекты вытяжной и вентиляционной системы, а также турбулентность в канале дымохода. Также причиной могут служить неправильная установка дымохода или подсоединение новой печи к уже существующему дымоходу. В этих случаях дымоход не может создавать достаточное отрицательное давление воздуха и требуется установка вытяжного вентилятора. Размещение в верхней части дымохода вытяжного вентилятора позволит создать искусственное разрежение, при этом дым будет быстро удаляться из печи и очага. Это приведет к оптимальной тяге в дымоходе, обеспечивающей яркое, стабильное пламя и эффективный расход топлива. Добавляя топливо, вам не придется больше дышать вызывающим раздражение и неприятно пахнущим дымом из камеры сгорания, а вытяжной вентилятор обеспечит дополнительную тягу в связи с пополнением топлива. Вентилятором дымохода можно управлять дистанционно с пульта, поэтому вы сможете безопасно и легко включать, выключать и регулировать тягу в дымоходе. Компания Exodraft знает, о чем говорит. Мы производим дымоходные вентиляторы с 1957 года, являясь сегодня мировым лидером по их поставке частным лицам и общественным организациям, а также промышленным компаниям. Более подробно о том, чем мы можем быть вам полезны, вы можете узнать на www.exodraft.com.